Для того, чтобы установить VBM 002 на баллон болибота, необходимо сам баллон немножко спустить, чтобы он стал таким мягким. Надеваем, выбираем ему нужное положение, устанавливаем, регулируем специальными ремешками. Затягиваем так, чтобы баллон немножко давился. Примерно так. и до И любой аксессуар, который будет установлен сюда, уже будет достаточно надежно закреплен. Если мы говорим о датчике холота, установленный датчик уже будет у нас работать согласно своему месту. Вот так вот легко устанавливается. Убеем